Привет, меня зовут Лиза, сама я из Днепроветровска. но ну, сейчас проживаю в Днепре. Вот. До обучения в CGI School никогда не сталкивалась с этой сферой, в целом, по образованию я менеджер по туризму. Я была на дне открытых дверей и мне было сначала очень неловко, потому что были да были другие ребята, но в целом так как подруга куратор обучения, у меня было немножечко более комфортно, у меня была какая-то внутренняя опора, но мне стало очень любопытно, потому что у нас были э, что-то типа конкурсов, вот и мы там угадывали, отличали рендеры от фоток, и поэтому это было интересно. Решение об обучении я приняла фактически сразу. То есть уже после дня открытых дверей я попросила Арину сразу внести меня в списки, и поэтому э, сомнений не было никаких. Не знаю, я была настроена очень решительно. На обучении сначала, я не буду скрывать, мне было не очень просто. Вот, так как опыта у меня не было совсем никакого, большинство ребят в моей группе архитекторы, то есть они уже хотя бы знали, как выглядят чертежи, как, вообще, как выглядит 3D Max. Ну, к слову, нам отправляли подготовительный курс, поэтому испуга не было, но не было легко. Где-то на третий-четвертый день обучения я начала получать удовольствие, то есть я впервые начала понимать, что у меня что-то получается. И мне сразу начало это очень нравиться. Ментор очень сильно помогал в процессе обучения. Наш ментор Андрей, он прям очень, очень сильно нам помогал во всем, как помогает сейчас, в принципе. То есть он от нас просто не отходил ни на минуту. До обучения в CGI School я совсем не проходила никаких курсов, поэтому сравнить мне не с чем, но однозначно могу отметить, что информации достаточно много, но она классно структурирована, поэтому, да, мне было легко, но при этом все было очень так систематизировано, и, в принципе, мы справлялись. Мое мнение, что за тот же промежуток времени, да, за 23 дня обучения э, на онлайн-курсах или самостоятельно достичь того же уровня, чтобы вот выйти и сразу приступить к работе, наверное, ну, это фактически невозможно. То есть, я думаю, что за какой-то длительный промежуток времени, да, можно чему-то научиться и самому, но я бы наверное не смогла. Да, даже после обучения, когда мы вышли работать, то есть да, мы фактически пересели в другой офис, было ощущение, что мы вернулись из какого-то летнего лагеря или что-то вроде того, потому что как раз атмосфера на будкемпе и помощь ментора ⁇ это то, что помогло нам вот достичь такого, на мой взгляд, быстрого результата. И, и ребята, и ментор очень сильно влияют на процесс обучения, в том смысле, что очень-очень все друг другу помогают. После окончания курсов прошло уже почти 4 месяца. Сначала мы делали фасты, это такие небольшие задачи, но они тоже очень классно помогают. Мы очень круто подтянули Photoshop и все такое. Ну и вот сейчас я делаю интерьеры и даже недавно взяла свою первую тестовую задачу от клиента, что тоже очень интересно и тоже очень отличается. То есть ты прям чувствуешь, что есть какой-то прогресс. Да, когда я выбирала эту профессию, о перспективах я задумывалась однозначно, наверное, больше о своих личных, то есть как я буду в этом развиваться. Ну и однозначно я оценивала в общем да, ситуацию. Я понимаю, что компьютерные технологии это очень актуально в наше время, и очень маловероятно, что в ближайшее время это вдруг станет неактуальным. То есть я думаю, что перспективы развития есть, и они достаточно обширные. В моей работе вдохновение просто вокруг меня, ну, начинается, наверное, с офиса и с ребят, да, которые работают со мной, которые работают дольше меня и делают намного лучше меня и в целом, да, умеют больше. Ну и, конечно, вдохновение черпаешь из каких-то других источников, то есть в интернете. Прикольно зайти там в Pinterest, посмотреть какие-то классные работы других ребят и тогда хочется что-то сделать самому и делать это лучше. Ребятам, которые думают или сомневаются по поводу обучения в целом, я бы могла посоветовать, ну, в первую очередь, наверное, прийти на День открытых дверей, потому что здесь ответят на очень многие вопросы, и будет уже намного более понятно. Ну, и когда вы увидите хотя бы немножко, да, как работают другие ребята то есть вы сможете подойти познакомиться мне кажется это тоже очень классный шаг к тому чтобы принять для себя окончательное решение это работа вашей мечты или нет но если вы думаете об этом уже сейчас то я думаю вы тоже влюбитесь во все здесь происходящее Супер.